Добрый вечер. Это программа «Итоги дня» на канале Якутия-24. Прямой эфир в студии Влад Давыдов. Смотрите в выпуске. Профилактика ОРВИ, гриппа и вакцинация от коронавируса. Айсен Николаев поставил новые задачи перед главами районов. Новая техника. У госавтоинспекции в столице торжественно вручили ключи от автомобилей ДПС. Какие вопросы волнуют жителей Алмазного края? Отчет правительства республики состоялся в мирном режиме видеоконференц-связи. Не жить, а выживать. С конца прошлого года жители дома по улице Ачиченко в Якутске утопают в водах от прорыва трубы отопления. Кто виноват и что делать? К столетию якутской автономии Музей промышленности Южной Якутии намерены создать в Томмоте Алданского района. Сардана Трофимова в рекламе Adidas, якутская спортсменка, появилась в видеоролике крупного спортивного бренда. В ходе пленарного заседания Государственного собрания Илтумен парламентарии рассмотрели изменения в республиканский закон о государственной гражданской службе Якутии. Проект закона разработан по инициативе Айсена Николаева и правительства республики. В федеральном законодательстве уточнен круг лиц, включаемых в состав конкурсной и аттестационной комиссий государственных органов, порядок и сроки их включения. В частности, установлено, что данными лицами могут являться представители научных, образовательных и других организаций, специалисты в областях и видах профслужебной деятельности, государственных гражданских служащих в сфере кадровых технологий и государственной гражданской службы. Законопроектом предлагается внесение аналогичных изменений в закон республики. Законопроект принят народными депутатами в окончательном чтении. Постоянный представитель Якутии при президенте России рассказал об итогах 2020 года в рамках отчета правительства Якутии. Андрей Федотов отметил, что в 2020 году главным приоритетом стало здоровье. Он напомнил о некоторых цифрах, которые красноречиво свидетельствуют о масштабах работы по противодействию инфекции, проделанной в Якутии. Так, количество инфекционных коек в республике увеличилось с 485 до 3071, а количество вылетов санавиации выросло на треть. Было приобретено 30 автомашин скорой медпомощи, что в 4 раза выше объемов предыдущего года. С записью онлайн-трансляции отчета можно ознакомиться на YouTube-канале постоянного представительства Якутии при президенте России. Также отчет правительства республики состоялся в мирном режиме видеоконференц-связи на площадках Zoom и YouTube. Участие приняли более 200 человек. Основные проблемные вопросы жителей касались переселения из ветхого и аварийного жилья. В Мирном также существует проблема отлова и содержания бродячих собак. Требуется усилить работу ветеринарии. Жители села Сельдюкар волнуют мостовые переходы, которые нужно построить. Минтранс обещает в апреле рассмотреть вопрос и попытается предусмотреть средства как минимум на строительство одного моста. Ну а в поселке Алмазный требуется обеспечение населения питьевой водой, что требует дополнительных затрат на установку временных перемычек на реке. Особенно остро в районе стоит вопрос переселения граждан из аварийного жилья. Выполняется, конечно, программа на то жилье, которое признано аварийным до 1 января 2017 года, но в районе действительно очень много жилья уже признано после 1 января 2017 года, его значительно уже больше. И в этом году, наверное, тоже у нас еще будет принято не один десяток домов признан аварийным. Еще очень остро стоит вопрос, это качество и сроки выполнения работ фондом капитального ремонта. А сельские поселения у нас волнуют вопросы с берегоукрепительными работами реки Малая Батообия, по будущему поселка Заря, это тоже старый вопрос, по строительству многофункционального дома культуры за счет средств нашего основного недропользователя. Вопросы строительства социальных объектов и благоустройства дворовых территорий будут актуальны всегда. Об этом сказал исполняющий обязанности главы Якутска Евгений Григорьев в рамках отчета мэрии столицы перед жителями Губинского округа. Так, традиционный отчет в этом году прошел в ином формате из-за пандемии. Часть участников подключились к отчету через систему Zoom. Как сообщил глава Губинского округа, для них особо остро стоит вопрос развития территории и благоустройства. Сегодня Губинский округ считается одним из крупных и густонаселенных округов столицы. Наши общественники, жители, поднимают
те же самые вопросы, которые волнуют всех нас. Это вот единственный Губинский округ в городском округе города Якутск, где нету спортивного объекта. У нас округ считается ветеранским, у нас много пожилых граждан и нету также социального значимого объекта. Также сегодня поднимут вопросы от 203 микрорайона, это Совет старост 203 микрорайона. 203 микрорайон, он новый, он еще не передан муниципалитету и наверняка поставит вопрос о благоустройстве данного микрорайона. Также в ходе отчета ИО главы Якутска Григорьев отметил, что все эти и другие вопросы остаются актуальными не только для этого округа, но и для всего города Якутска. Только за прошлый год население города увеличилось на 7 тысяч человек, и с каждым годом это число только растет. Вместе с этим особо остро стоит вопрос строительства социальных объектов, школ, детских садов. Только за 2019 год в столице региона было реконструировано порядка 26 километров дорог. За прошлый год 23 километра, а в этом году планируется отремонтировать и вовсе 48 километров дорог. Поэтому, по словам Евгения Григорьева, жители столицы задают правильные вопросы в рамках отчета города, так как сегодня каждый горожанин заинтересован в развитии столицы. Был задан вопрос относительно объектов строительства для социального направления для жителей пожилого возраста, для времяпровождения в общественных пространствах в целом. Вопрос правильный, вопрос, требующий дополнительной проработки. Однозначно то, что сегодня 203 и 202 микрорайоны – это одни из самых густонаселенных микрорайонов города Якутска. И здесь сегодня, к сожалению, отсутствуют общественные пространства, такие как детские школы искусств, общественные пространства, такие как культурные центры. Этого всего здесь нет. Это необходимо делать. И в рамках нашей работы мы будем прорабатывать возможные пути решения. Айсен Николаев провел совещание с главами муниципальных районов. В режиме видеосвязи руководитель республики ознакомился с ситуацией на местах и поставил ряд новых задач. Глава республики сказал, что говорить о победе над болезнью еще рано. Все еще есть районы, в которых наблюдается рост числа заболевших. Поэтому нужно продолжать соблюдать масочный режим, социальное дистанцирование, проводить дезинфекцию. Особое внимание он поручил уделить предельной численности посетителей в учреждениях, предприятиях торговли, общественного питания. Глава Якутии добавил, что на фоне борьбы с коронавирусом нужно не забывать и о других заболеваниях. Речь идет об ОРВИ, гриппе, а также кишечных инфекциях, которые были обнаружены в образовательных учреждениях. Тем временем 59 новых случаев коронавирусной инфекции выявили в Якутии за минувшие сутки. Якутск 23 случая, Мирнинский район 7, Аймяконский 6, Нерюнгринский 5, Тампонский 4, Алданский, Среднеколымский районы по 3. Еще в 7 районах по 1 и 2 заболевших. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, сейчас пришло время тогда, когда мы начинаем болеть ОРВИ. И, соответственно, особое внимание должно быть именно к этому заболеванию. В связи с этим медицинские организации готовы в любой момент выехать по вашему вызову, поэтому при выявлении признаков ОРВИ, соответственно, сразу просим вызывать участковых врачей по месту вашего жительства. Ситуация по больным, которые находятся в наших больницах сегодня, особенно тяжелым, она характеризуется наличием, соответственно, ситуации, при которой в основном тяжелеют граждане, имеющие хронические заболевания и возраста старше 60-65 лет. Необходимо обратить внимание, что эта группа как оставалась, так и остается самой сложной группой именно в течение заболевания. И, соответственно, их охрана и забота о них сегодня является одной из базовых проблем и по решению вопросов по их как вакцинации, так и выздоровлению является основной задачей всех учреждений здравоохранения и органов государственной власти на территории республики. Административная комиссия в Ленском районе проверила объекты торговли и общественные места на предмет соблюдения санитарных требований. Они раздали памятки, провели профилактические беседы с продавцами и покупателями. В целом обстановка в Ленске не напряженная. Люди привыкли к соблюдению мер безопасности и даже рады, что сегодня уже разрешена работа объектов общепита в обычном режиме и проведение некоторых мероприятий.
Эпидемиологическая обстановка в Ленском районе считается благоприятной. Ответственность остается согласно статьи 3.8 Кодекса Республики Саха-Якутия об административном нарушении. Ну, а также есть статья федерального закона. Но это уже работает полиция. Однако же есть прослабление. Ну, это в частности, значит, отметил, что предприятие общественного питания возвращается к прежнему режиму работы. С чем мы как бы и согласны с этим, так? К другим новостям. Родственникам разрешен допуск в реанимацию и палату интенсивной терапии. Законопроектом предлагается закрепить в законе Якутии об охране здоровья населения в республике право родственников, иных членов семьи, законных представителей, пациентов, медицинских организаций республики посещать пациента при проведении интенсивной терапии и реанимационных мероприятий в медорганизации республики в соответствии с требованиями, установленными Минздравом страны. Народные депутаты приняли этот законопроект в первом и окончательном чтении. К 2022 году все госуслуги в Якутии перейдут в электронный формат. Об этом сообщил министр инноваций и цифрового развития Якутии Анатолий Семенов во время прямого эфира в социальных сетях. Сейчас в единой системе идентификации и аутентификации зарегистрировано почти 900 тысяч человек. Это более 92% жителей региона. В 2,5 раза выросло количество заявлений, подаваемых через портал госуслуг. К 2022 году все госуслуги перейдут в электронный формат, отметил глава ведомства. Якутия планирует покрыть сотовой связью федеральные дороги до 2024 года. Об этом также сообщил министр инноваций Анатолий Семенов. Также в ходе эфира в соцсетях, по его словам, в России сегодня есть федеральный проект по строительству сотовой связи вдоль федеральных автомобильных дорог. В республике имеется 3 таких дороги – Лена, Колыма и Вилюй. Покрытие сотовой сетью трассы Лена составляет около 70%. Министр добавил, что планируется до конца 2024 года покрыть сотовой связью все 3 федеральные автодороги в республике. В столице торжественно вручили ключи от новых автомобилей ДПС. В церемонии приняли участие глава республики Айсан Николаев и министр внутренних дел Владимир Прокопенко. Автопарк дорожной полиции пополнился 30 автопатрулями марки УАЗ-Патриот. Все эти современные машины оснащены так называемой системой «Патруль», которые во время несения службы без остановки снимают происходящее на видеокамеры. Машины были получены в рамках федерального проекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги», которые реализуются в стране уже почти 2 года и охватил все субъекты России, в том числе и нашу республику. В прошлом году в рамках этого же проекта Якутия получила 129 автомобилей для дорожно-постовой службы. Безопасные и качественные автомобильные дороги, инициированы президентом нашей страны Владимиром Владимировичем Путиным, реконструируются в нашей республике сотни километров региональных дорог, десятки километров в городе Якутске. Вместе с тем очень много делается также и для обеспечения безопасности непосредственно самого движения. В том числе, конечно же, мы все понимаем, что очень много в этом вопросе зависит от сотрудников ГИБДД. И я благодарен руководству МВД России за ту большую помощь, которую оно оказывает республике. Расширены категории граждан, имеющих право на льготный тариф на электроэнергию. В льготную категорию включены граждане, проживающие в многоквартирных домах, которые расположены в зоне действия гидроэлектростанций и приобретают электроэнергию для обогрева нижнего перекрытия зданий ввиду его конструктивной особенности, предусматривающей 2 вида отопления. Льгота распространяется на дома, введенные в эксплуатацию до 2016 года включительно. В Якутске прокуратура требует закрыть школу номер 1, где учатся 600 детей. В надзорном ведомстве считают, что в результате физического и морального износа здание школы не соответствует обязательным требованиям к безопасности, фактически может представлять угрозу для жизни и здоровья детей. Акты прокурорского реагирования находятся на рассмотрении и контроле прокуратуры. После принятия судом решения окружной администрации города для размещения школьников будет незамедлительно рассмотрен вопрос о приобретении здания, отвечающего установленным требованиям. С конца прошлого года жители дома по улице Очеченко, 23 в Якутске утопают в водах от прорыва трубы отопления. В квартирах вздуваются полы и отслоились стены. С криком о помощи жители неблагополучного дома обратились в нашу редакцию, так как не могут найти общего языка с управляющей компанией. В ситуации разбиралась наш корреспондент Алена Игнатенко.
Канализация. В квартирах вода. Вон, смотри, пар идет. Кому ты рассказываешь? Сейчас полилось и А пошла ты не это. видишь, вон пар идет. В квартирах воняет. Канализация. Этому дому сколько раз говорил, пишите коллективное заявление, потому что тут трасса вся гнила. Мы можем только кусок поменять, мы все не можем поменять. Сложно поверить, но это жилая комната в неаварийном жилом доме по адресу Очиченко, 23. С ноября прошлого года прорыв трубы отопления приводит комнату в подобное состояние. И если бы не батареи, здесь запросто можно было бы устроить каток. Играть здесь не могу, потому что вода здесь большая. Детская комната Вилюяна давно не используется по назначению. Грязная вода, проступившая из дыр в прогнившем полу, стоит по щиколотку. Работы по локальному устранению аварии спасают лишь на короткий срок. В условиях экстремально низких температур задвижки не справляются, и вода снова подтапливает жилой дом. Здесь весной снег тает, все нас заливает. Мы откачиваем весной шлангами отсюда, насосами. Все это мы сами, видите, как я все делаю, обшиваю. Почему я обшила? Сама лично. Потому что у нас стены просто намокли и сыпятся. Такие же сложности в соседней квартире. Несмотря на то, что уровень квартиры семья Макиенко своими силами подняла на 20 сантиметров, непрекращающийся поток воды проступает уже и из-под их пола. Одноэтажный деревянный дом построен аж в 60-х годах и уже давно не пригоден для жилья. Тем не менее, в межведомственную комиссию по признанию дома аварийным жители дома не обращались. В доме всего 6 квартир, и оплатить независимую экспертизу жильцы даже в складчину не в состоянии. Здесь надо же собирать деньги, здесь все пенсионеры живут. Дочка инвалид вот с ребенком. Сумма же не маленькая получается на признание. А пока ведомства решают, как и кто должен помочь жителям ветхого дома, вода разрушает его от основания до крыши. Жители дышат сыростью и кладут доски на проступающие из-под пола лужи. 2,5 месяца вода текла вот здесь под окнами, вон. Можно посмотреть под нашими окнами. 2,5 месяца она текла, и 3 суток вот там хлещет. Все, сырость такая, а что? По информации управы промышленного округа, документы о признании дома аварийным теперь можно подать в упрощенном варианте. Понадобится только коллективное заявление жильцов и правоустанавливающие документы на квартиры. А дорогостоящую экспертизу оплатит город. Алена Игнатенко, Ульяна Шагина, Владимир Павлов, Якутск. В городской парк Мирного снова заедет тяжелая техника. Территорию благоустроят в следующем году благодаря программе «Комфортная городская среда». Это выбор жителей. Амфитеатр, кафе, тематические аллеи, велосипедные дорожки – все это стоит в планах на 2022 год, если проект победит. Что еще хотели бы мирнинцы увидеть в парке, какая часть в городе преобразится, в этом году узнала коллега Анна Брянская. 20-метровый памятник первооткрывателям кимберлитовой трубки «Мир» возвышается над городом уже 50 лет. 2 года назад его реконструировали по программе «Комфортная городская среда». К слову, сам парк не остался в стороне. Его частично оградили, прилежащие территории заасфальтировали, установили лавочки, провели освещение. На достигнутом городские власти не остановились. Решили, много не бывает. Снова заявились участвовать во всероссийском конкурсе. В соцсетях и на сайте объявили голосование. А какую еще территорию жители алмазной столицы хотели бы благоустроить? Предложили 3 территории. Сквер и зона отдыха в микрорайоне Заречный, бульвар на Советской и городской парк. За последний голос отдали 1500 горожан. Это половина участников голосования. По предварительному проекту на участке обустроят летний амфитеатр, танцевальную веранду с открытой эстрадой, совмещенную с выставочным павильоном и клубами по интересам, беседки, арки, фотозоны. Но на окончательную версию могут повлиять горожане. Тем более пожелания есть. Для детей можно было какие-то еще дополнительно карусели поставить, побольше мусорных баков. Чтобы пешеходы ходили рядом где-то в стороне, на великах катались. Там все очень красиво, хорошо, но если что-то еще добавят, то будет неплохо. Каких-нибудь, может, аттракционов для детей. Можно спортивные тренажеры поставить. И, знаете, сделать такие беговые дорожки было бы неплохо. Предложения горожан в мэрии ждут до 24 февраля. Идеи можно отправлять на электронную почту, указанную на экране, а также в офис управления жилищно-коммунального хозяйства. Как подчеркнули городские власти, для победы в конкурсе необходимо активное участие самих мирнинцев.
После того, как все предложения соберут, учитывая пожелания мирнинцев, отдел архитектуры разработает новый дизайн-проект развлекательной зоны городского парка. Благоустройство начнется в 2022 году, если проект победит. А в планах на предстоящее лето обустроить зону отдыха на Иреляхе в районе микрорайон Заречный. В прошлом году подрядчики часть работы уже выполнили. Разровняли площадку, очистили прибрежную акваторию, убрали лишние деревья. Основной объем работ будет выполняться 2 подрядчиками. Там будут и элементы благоустройства, площадки, какие-то формы малые архитектурные и небольшие павильонного типа сооружения. Как заверили в отделе архитектуры, контракт на работы уже заключили. Возможно, уже этим летом мирнинцы смогут спасаться от жары на оборудованном пляже. Анна Брянская, Кирилл Шолохов, телеканал «Алмазный край». Руководителем следственного отдела СК по городу Нерюнгри назначен полковник юстиции Николай Андреев. Сюжет нашего корреспондента из Южной Якутии. От имени аппарата представляю вам нового руководителя следственного отдела по городу Нерюнгри, полковника юстиции Николая Валерьевича Андреева. В правоохранительной системе Николай Андреев служит более 20 лет. Направление своего пути Николай выбрал еще в школе и, закончив ее, получил образование в Дальневосточном юридическом институте МВД. За время службы на себе познал работу оперуполномоченного уголовного розыска, следователя в органах внутренних дел. Затем в органах прокуратуры также следователя и заместителя прокурора. В органах Следственного комитета Николай Валерьевич служит с момента создания ведомства с 2007 года, когда был назначен на должность руководителя Восточно-Якутского межрайонного следственного отдела. Спустя 5 лет Николая Андреева назначили сотрудником контрольно-следственного отдела аппарата Следственного управления, где он курировал работу нескольких территориальных следственных отделов. Приоритетное направление следственного отдела прежде всего будет это расследование и выявление и расследование преступлений коррупционной направленности, и таких преступлений именно против половой неприкосновенности несовершеннолетних лиц, а также, конечно, преступлений против конституционных прав граждан, это невыплата заработной платы и налоговые преступления. Новый руководитель ознакомился со статистикой прошлых лет. В 2020 году в Следственном отделе по городу Нерюнгри зарегистрировано 447 сообщений о преступлении. В производстве следователей отдела находилось 82 уголовных дела. Закончено производством 56 уголовных дел. Остановлюсь только на таких тяжких преступлениях, это как убийство. Таких дел было 10. А именно причинение тяжкого вреда здоровью со смертельным исходом было 1 уголовное дело. Дела качественно расследованы и направлены в суд. Сегодня в штате Следственного отдела по городу Нерюнгри 9 человек, из них 5 следователей и 1 следователь-криминалист. Работа Следственного комитета строится, исходя из понимания важности качественного расследования самых сложных преступлений, посягающих на граждан и затрагивающих разные сферы нашей жизни. Екатерина Павлова, Вадим Барашков, Нерюнгри. Парад Победы в 2021 году состоится. В этом заверил журналистов пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков. При этом он затруднился ответить, состоится ли праздник по традиции 9 мая. Напомним, парад по случаю 75-летия Победы в Великой Отечественной войне в 2020 году был перенесен с 9 мая на 24 июня в связи с пандемией. Президент России Владимир Путин выбрал эту дату, так как в этот день, в 1945-м, состоялся исторический парад победителей. Сегодня, 17 февраля, в России отмечается День студенческих отрядов в Якутии. История студотрядов берет свое начало с 1967 года. За годы активной работы школу студенческих строительных отрядов Якутии прошли сотни тысяч молодых бойцов. Из года в год число бойцов при этом растет. Наши студотряды принимали непосредственное участие в строительстве социальных объектов не только по республике, но и в России. Музей промышленности Южной Якутии намерены создать в Тамоте Алданского района к празднованию столетия образования Якутской ССР. К работе над концепцией музея будут привлечены сотрудники и студенты Инженерно-технического института. Соответствующий договор СВФУ подписал с компанией «Железные дороги Якутии». Гендиректор ЖДЯ Василий Шимохин подчеркнул, что идею создания музея также поддерживают представители промышленных предприятий Алданского района. В
Вместе мы будем решать вопросы по строительной части музея, по наполнению экспонатами, архивными вещами. Выставочная экспозиция будет располагаться на 1500 квадратных метров, сказал Шимохин. Новый номер известного российского журнала «Искусство кино» полностью посвящен якутскому кинематографу. Подобной чести региональная индустрия развлечений удостаивается впервые. Центральной темой глянцевого издания стал Саха-Вуд. На страницах рассказывается о знаковых художественных фильмах, снятых в Якутии за последние 10 лет, о режиссерах, актерах, сценаристах. Также уделено внимание и документальному кино. Замыкает номер сценарий нового фильма Дмитрия Давыдова, у которого на днях состоялась московская премьера фильма «Пугало». Причем журналисты решили не ограничиваться только темой кино. Идея была в том, чтобы восстановить широкий контекст. Якутия, якутское кино – это не только кино. Хотя про него у нас там много написано. Круглый стол про индустрию. Мы подобрали 12 якутских фильмов, о каждом маленькую рецензию написали. Но кроме этого, статья о якутской географии и истории, статья о якутском театре, статья о якутской мифологии, статья о якутском фольклоре, статья о якутском изобразительном искусстве. Отдельная статья человека, который написал и нарисовал первую мангу под названием «Якутия». Федерация спортивной борьбы России приняла решение о допуске зрителей на чемпионат России по вольной борьбе, в котором примут участие якутские спортсмены. Первый вице-президент Федерации Арсен Фадзаев отметил, что во время проведения соревнований будут введены масочный режим и социальное дистанцирование по всем требованиям Роспотребнадзора. На прошедшем чемпионате Дальнего Востока по вольной борьбе сборная Якутии выиграла 18 путевок на чемпионат России. Кроме этого, еще у 4 якутских борцов имеется допуск к чемпионату в Улан-Удэ. Якутская легкоатлетка Сардана Трофимова снялась в рекламе крупнейшего производителя спортивной одежды и обуви Adidas. Видеоролик с участием 4-кратной чемпионки России по марафону появился на странице компании в Инстаграме. Реклама посвящена новой модели поколения беговых кроссовок. В рекламе якутянка снялась вместе с телеведущим Александром Гудковым, спортсменом Ринасом Ахмадеевым. В своем инстаграме спортсменка поделилась, что съемки проходили в Москве. Сардана Трофимова в 4-й раз выиграла золотую медаль чемпионата страны по марафону и выполнила олимпийский норматив в декабре 2020 года. Таковы итоги дня сегодня. Оставайтесь на телеканале Якутия-24 и будьте всегда в курсе.